Всем привет, с вами Луций 6, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот каминчик. Делается он очень легко. Для этого нам понадобится железные блоки, 2 раздатчика, 2 легких поршня, 2 зажигалки, 2 адских камня, красная пыль. Ну вот, смотрите. Что даже смс Ты что опять сидишь здесь, Алин? Мы сколько с тобой раз разговаривали? В среду. Извините. И у нас получится вот такой прекрасный каминчик. Всем спасибо за просмотр. С вами был Луций 6. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.